Это древнейший способ вырабатывания силы, поэтому очень много, кстати, вот именно на гире подводящих упражнений именно ударного свойства. Мы не будем показывать все, мы покажем только те, которые для развития силы удара. Вот смотри, видишь? Я ее просто качаю. То есть из-за того, что она весит, и весит она нормально, ты вынужденно придешь в правильное положение. Видишь, вот я с одной оси перекидываю ее на другую. Можно двумя руками это делать. Видишь, с одной на другую. Оно также и разминает хорошо, считается безопасным. Здесь не надо ничего выламывать. О. Также можешь сзади попробовать. Видишь, здесь нога подворачивается, уж по-другому ты не сделаешь. То есть гиря, она тебя выравнивает. Ну и влияет на твою осанку. То есть здесь ты нигде не перегнешь. О. Очень хорошая штука. Вот есть такая штука, восьмерка. То есть, по сути, я тебе просто расскажу и объясню, как оно делается. Вот когда гирю перехватывают, да, с ноги на ногу, то есть здесь тоже обязательный перенос веса тела. Помимо переноса веса тела, у тебя напряжение в теле, оно одного характера, то есть воздействует на все мышцы. То есть почему вот гири? Потому что она уже такая увесистая. Поэтому ты, когда будешь делать, обрати внимание именно на перенос веса тела, чтобы у тебя вот эта часть была, что здесь ее легко. Можно ее с подсаживанием делаться, а можно как бы просто на скручивании уже ног, чтобы как бы понятно было. Можно выводить ее вот так, и кидать восьмерочкой. Перешел, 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 перешел. Вот такого плана. Момент, когда ты гирю на прямых ногах делаешь, как на передаче. Тоже здесь важно удержать центр, чтобы ты понимал, как напрягается тело. Есть определенная ловкость. Вот это упражнение, которое сейчас тебе покажу, оно уже такое, оно посерьезнее. Его уже делают на опыте и делают уже с точки зрения, понимания всех движений. Ты закидываешь сюда, прямо на плечо, видишь как? Чтобы ты мог ее удержать. И отсюда ты ее выкидываешь. Закинул, выкинул. Закинул, вытянул. Можно от себя, можно по направлениям, уже куда хочешь. Под любой угол. Видишь? Смотри, под боковой. Закинул снизу. Закинул сверху. Обязательное упражнение для боксеров. Берешь его таким планом. Кажется, простая вещь, но попробуй повтори. Делаешь вместе с приседанием на выталкивание. Можешь просто делать как богатырек. О. Ну ты на разгибании делаешь. И делаешь быстро его. Поставь. Говорю, упражнение серьезное, более чем серьезное. Оно под прямой удар идет. Вот у тебя принцип выбрасывания. Дальше есть такое упражнение. Оно вообще как бы не то чтобы там боксерское, но я его когда увидел, я, честно говоря, обрадовался, что его придумали. То есть вот ты как на ладони держишь, тебе надо как колобок его катить. Вот и попробуй инерцию, развить. Дальше упражнение тоже считается как сумасшедшее упражнение. Хотя делается очень просто. Очень важный момент, чтобы ваша кисть имела очень хорошую жесткость. То есть вот этот момент постановки. И чтобы ее поставить
вместе с плечом и бедром. То есть тебе один момент нужен. Натяжение, выпрямление. До самого выпрямления. И вот берут вот так и делают вот так. Оп, вниз. Оп, оп, вниз. Здесь надо две вещи соблюсти. Поднять, удержать. Через верх напряжением провести до низа, чтобы вот именно вот эту вот часть. И раз. Есть вот такое хорошее упражнение. Делается оно тоже в двух режимах. Один из вариантов, вот, как руль, его по-другому называют. Можно его также с приседанием делать. Можно просто. То же самое стоя. Всеразвивающие. Как можно ближе к голове держи. Видишь, как я руками ее? Видно? Как можно ближе. Ближе к голове. Во. Во. Хорош. Дальше. Делаешь на одной ноге. Тебе надо вот. Видишь, как равновесие. О, ногу чуть-чуть только зафиксировал. И потихоньку, вот сейчас смотри, на саму ногу, чтобы ты начал как бы в такт движению колена. Прокачивать потихонечку ногу. Вкачивай, потому что напряжение, если не будет вот этого качания и выпрямления, то оно не будет распространяться на все мышцы, а здесь на все мышцы. Из-за того, что качается снаряд. То есть ты ловишь вот этот вот момент баланса. Здесь надо быть очень аккуратным, потому что вот эта вот штука, она ошибок тебе не простит. Видишь? Свободно. Свободно. Чтобы к ноге, не дай бог. Видишь? И ты на одной оси. Все вещи, вот эти скручивания, которые тебе нужны, потихонечку их делаешь. В твоем случае можно постепенно переносить ось тела и отсюда выводить ее, заносить за эту ногу. Упражнение тоже спокойное, то есть здесь не надо нервничать, не надо психовать. Потихонечку делайте, оно более чем полезное. Вот. Спокойно, когда ты делаешь, видишь, на прямой ноге, вот оно. Видишь, закрутился. Видишь, не надо ее далеко от себя отпускать. Надо, наоборот, ее вот здесь контролировать, чтобы ты сам по себе вес ощущал. И как можно выше. Поднимаешь и за ноги, и за спину. И как можно выше. Можно строго по дуге делать. Раз, под себя. Раз, под себя. То есть здесь динамика, вот как у тебя есть, то есть крепнет весь мышечный скелет. Потому что чаще всего удар ты вот прокидываешь с ноги на ногу. То есть, еще раз говорю, вот начинайте с 16 килограммов. Можете там повысить, буквально через полгода взять уже 24. Если дойдете до 32 килограмм, вы будете один из самых опасных людей на планете. То есть очень серьезный снаряд, поэтому точность исполнения упражнения здесь должна быть в разы. Вот смотри, видишь, я на одной оси. Вот этот вот механизм, как приседание, так и наклона тела, должен работать одинаково. Попробуй в балансе присесть и встать, точно распределив энергию, силу между своим телом. Можно, если что, касаться легко, но сам принцип выжатой силы, вот как правильно сказать, вот ее КПД. Дальше хочешь проверить свою силу? Есть такой момент, когда ты гирю роняешь со стороны в сторону. Только кистью или лучше тоже?
Ну, вот локоть прижимаешь к полу, работаешь только кистью. Если как бы так не можешь, можешь и так ее побороть. То есть и так, как бы ты ее ни кидал, принцип, он будет у тебя, ну, совершенствоваться. Не-не-не-не-не. Берешь вот здесь. Да, чтобы гиря вот так стояла. Во. Если так 32-килограммовые гири делаешь, это значит, позвоночник можешь вытащить. Волноваться не надо. То, что тебе трудно, это не значит невозможно. Для кого-то просто даже гантелью, ну, гирю вот эту вот, поднять и удержать ее уже трудно. А как ее валить? Это всего лишь сила. Удержи ее. Во. Вот, тяни, видишь? Смелым надо быть. И не сомневаться, то, что ты это не можешь. Тяни все равно. Тяни, страдай. Давай, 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 давай. Во, красавчик. Видишь, оказывается, просто. Есть еще одно космическое упражнение. Мальчишки, когда силу хотят проверить, вот таким вот способом. 32 килограмма. Тест заключается вот в чем. То есть ты ее должен поднять, удержать, перехватить, опустить. Примерно вот так. Оп, стоять, стоять, стоять. О, удержи. Держи. И в обратку ставь. Вот так будешь делать каждый день, здороваться с тобой будет опасно. Смотри, есть упражнения тоже из серии обязательных, но таких опасных, травматичных упражнений. Видишь, зачем здесь такая дырочка? То есть, чтобы как бы вот этот вот шар ты мог обхватить. То есть не в кость ты ее, а чтобы у тебя ладонь обхватывала. На удержание. Можно раз зафиксироваться, опуститься, зафиксироваться, запуститься. Раз. Можно вот эти вот волновые делать. Тоже все, которые по раскручиванию, закручиванию с оси на ось. Просто попробуй. Здесь, да, да, здесь из-за того, что пальцы расставлены, то есть нагрузка идет площадью и немножко по-другому воздействует на предплечье. То есть очень хорошее упражнение, но оно может быть травматичным, если неправильно что-то где-то пойдет, чтобы не было залома на кости.